Друзі, усім привіт! На що ж? Завершився матч у Лізі конференції, матч першого тура загального групового етапу. Київське Динамо. У себе номінально вдома на стадіоні Арена Люблін команда приймає Крістал Пелес. Оливера Гласснера, 0-2, Кристал Пелос Перемагая, Гулы Мехи и Эдеран принесли Кристал Пелосу перемогу, там Соса, до еще черную картку отримав. Ну, друзі, давайте просто все будемо говорити по порядку. Киевский Динамо 3-4-1-2. Стартова, -ка, стартова 11 ка Каян. Руслан Нещерет в воротах. Три центральних захисників. Тарас Міхавка, Крістіан Біловар, Т'яре. Яцек Борошко, Владислав Дубінчак, Олександр Тимчик, Латеральний. Микола Шапаренко, Ловажна Дев'ятка. Гереро Андрій Ярмоленко. У нападі це стартова 11-ка Київського Динамо. Крис Пелос, Олівер Гласнер. Главные тренеры команды. 3-4-3. Стартового дональдска английской команды. Дин Хендерс на воротах. Три концентральных Ричардс, Лакура, Мак, Оордан, Хьюспи, захистники. Вритчерс, Лакура, Маргей. Орден Хьюз. півзахисники Мехи Соса. Латеральный матета. Пината Камада. В нападе. То есть такая, друзья, дуже потужна стартового дональдска Кристал Пелас Теперь, друзья, про софтбол. Давайте говорить. Кристал Пелас прогнозована команда за владелым мячом. Педопечный Оливер Аглас, наверное, больше вылудил мячем. Ну, в принципе, прогнозовано, да, еще Кристал Пелос забралася команда владения. Кристал Пелас больше на мячи. Но Киевский Динамо, педопечный Александра Шавковского, соответственно, намагалась діяти на контратаках. Кристал Пелос доминировал. Но, в принципе, друзья, педопечный Александра Шавковского, Киевский Динамо, ну, дуже вот уже на день, но команда э, справа не защищалась. Войс. Команда на захищалася, але захищалась, а Кристоф взращивала команда темп, тиск. Знает Кристоф Пелос поступово, знает команду Ливера Гласнера, тиск наращивал, вот так они владели мячом. Киевский Динамо Ну, речке он 20, нібито битвы контролировал ситуацию, а Кристоф так поступово, та, Кристо поступово, поступов, педопечного Ливера Гласнера стала взращивать и тиск, и там, до речи, у Тараса Михавка была травма, была замена на 34-й на на Зарі по мне Тарас Михавка. Но на 31-й хвилине матча как раз-то Крислопил забей, как раз-то в 10-й залишилось Кияни, потому что как раз, Тарас Михавка поле покинул, там неприемный был момент, когда там пробывал там Лакура, а вот, лучше головой там пробивал, и влучил в голову Тарас Михавка, такой неприемный момент. Христопол такой пино тремя мяч, выконная подачи с левого фланга, Мехия пробивает головой и мяч по какой ему дузе влетает в ворота. И в Динамо. Тут пино подает, Мехия вот так головой пробивает, и мяч... Там, там. И Мехия, знаете, пробивает головой, и мяч по такой траектории влетает э, за шиворот голкиперка э, голкипер, как говорится. Uh, не смог врятовать Руслан Нещерец в данной не ситуации. Мехия открыл рахунок на матч. Там потом еще пару супер моментов было у Кристал Пелос. И Руслан Нещерец вытягивал в Киевский Динамо. Ну, друзья, первые 45 минут завершится. 0-1. Кристал Пелос перемагает. Александр Пикаленок, друзья. Александр Пикаленок. Агундана, Бленуци, Александр Караваев. Мы у Киевского Динамо на другой тайм. Сар Лерман, Анкетия, Девени, Кардинес. Мы у Кристал Пэлос. Ну и мы вернемся по очатку. Топичный Холивер и Гласнер. Анкетия выходит 1 один на 1. Один, Адернкетия. Удар по воротах. И забивает гол Адернкетия. 0-2. А вот, друзья, гол незараховый. Судя, это было 56, да? Хвою на их еще не помиляются забил Андрей и судья его гол не зарахував. Но потом, через несколько хвилин Пина неимоверно сделал дриблинг на левом фланге, обыграл Владимира Брашка. Просто неимоверный дриблинг продемонстрировал Пина. Прошел Пина с внешней стороны стопы, вы, выкрутил мяч на Кетти, он Кетти пробивает и забивает гол Андрей Этот гол имени Пина. Две голевые передачи Пино. С початку Пино навесил на Мехио. Тут головой пробил и забил. Тут Пино индивидуальное мастерство показал. Кулышний футболист Вилья Реала обыграл Владимира Брашка. с внешней сторону стопы выкрутил мяч. На этой рамке подставляет ногу и спокойно забивает 0-2 Кристал Пэлас. спокойно забивает. И далее педопечная Оливера Гласнер уже контролировала прибег по Контролировала Перебіг матчу, але у Київського Динамо з'являється шанс. На 76-й хвилині матчу червону картку отримає Соса. Це було друге жовта, перше він отримав на 74-й, другая на 76-й. ось червона картка. Це, до речі, Эдрин Кетя до речі, ворота Ліверпуля. Первый мяч. Зараз Адрен Кетя забиває голову ворота Київського Динамо. Далеки они владели мечом, там не пан головой пробивал. Ну, были подходы у всего Динамо, но, друзья, было все-таки, на жаль, записано для подопечных Александра Шавковского, потому что Кристал Пелос все-таки, друзья, команда забезпечила себе уже комфортно первого нольного. И знаете, друзья, я вам хочу сказать, что даже у Менчестя... Мне не знаю, такое ощущение было, что Кристал Пелос про Менчестя, потому что команда физически прям невероятно готова. Успевала их зону перекрывать. Больше того, она еще в атаку шла. И там у был момент на 94-й чтобы третий взагали забить. Вот. Ну, но... Кенни они отбились. У Кенга любых моментов не было. У э -э Кулы завышилась а педопечная Александра Шевкова в бичести, Владение под... Так, меняло владения, но... Моментов, вуай, я вс ⁇ там у было. Там был момент, когда Кровав прострелил из левого фланга на весь 71 й Там блинуться подставил ногу, мог забить Блинуци, Деречев. Забил Блинуци, один 1 2 и, и не знаю, друзья, может, лобки они бы и повернулись в игру. Но не забили. Але Кристал Пелос, друзья, перемагает с рахунком 0-2. Дебют Кристалла Пелоса в Еврокубках. Педепечный Оливера Гласнера перемагает. по делу. Друзья, по делу. Статистика говорит сама за себя. 14-9 удары по воротам. 1 удары в площадку. Володине 54 на 46. 4-3. у нас э, Кутуви. Гули моменты 3-0. 0 голевых шансов у Киевского Гудина. Вот 3 голевые нагоды у Кристалла Пелоса. 2 голевые нагоды на, на реализовании. 401 одна передача у Київського Динамо, 320 передач з них були точними, і точність передач у відсотках 79 у киян у Крістала Пелеса 465 передач, 378 з них були точними, і точність передач 81%. Павсе не до друзі. Друзі, з 9 ударів у Київського Динамо, шість ударів повз ворота, Один удар був в площину. Раньше этот удар в плащину был бит Александром Караваевым, подавав там прямым ударом, Саша намагался забить. На удар заблокований у Кристал Пелос 14 ударов, их половина 7 в плащину, 3 удара мимо, 4 удара в по успешных видборах доминировал полностью Кристал Пелос 14-6 и батч 100% успешности у киевского Dynamo75. 5 сейв, в разнообразной это 1 сейв в на 39-18 по выносам мяча, Перехоу 14 фолиев. Кристал Пелос одна желтая картка одна червона картка. У Каян 7, одна желтая Найкраще футболист в матче чемпионата Пина. Друзья, для меня Пина, испанец, видав 2 результативные передачи, 2 результативные передачи от Пина. Ну, вот этот, конечно, ну, На Мехию идеально подал. Это Мехия такой дурачек хороший матч провел. вот такой же можно обратно найкраще футболистам. Но то, как Пина прошел Володи Брашка, зомнейшей стороной стопы выкрутил мяч на анкете, и тут забил. И уже красиво изыграл Пина. Эффектно обыграл. Футболисты Киевского Динамо в стороной стороны стопы выкрутил мяч на анкете, то забил. Кристал Пэлас, друзья, перемага. Я Жалко, Киевский Динамо, педопечный Александр Шаковского, в принципе, не пал на дело. Ну, Кристал Пэлас все-таки подтвердила команда статус фаворита. Кристал Пэлас Оливера Гласнера, которая зараз находится на ходу, да, Кристал Пэлас, чтобы вы понимали, еще не проигрывала в заголи команды, э, не только в Англии, ну в Англии, да, ну вообще даже не только в Англии. Вот, друзья, и Кристал Пэлас одна из богатых команд в Европе, как в Загале в своем чемпионате еще не проигрывала. Вот. Кристал Пэлас по делу промогая, первые очки есть у Кристал Пэлас, соответственно, друзья, как-то так. Куевскому Динамо и такие доброты желаю педопечным Александра Шавковского, педопечным Оливера Гласнера Добра. Вам, друзья, вечера сердца, хочешь побожать любви, добра, счастья, радости. Друзья, всего самого-самого наилучшего вам. Будьте счастливы, боже вам доброты. Всем пока, будьте счастливы.